снова всем здорово, друзья мои. Прибыл я позавчера с рейса. Вчера денек покайфовал. Сегодня надо поремонтироваться. Так, взял я динамометрический ключ. Ох. Вовану звоню, я говорю: Вов, дай-ка мне динамометрический ключ. Он говорит: да не вопрос, забирай. Такой вот здоровенный динамометрический ключик. Сейчас мы, короче, что сделаем? План каков? В первую очередь надо будет подтянуть головку. Ох, ключи забыл. Ключи от гаража в машине. Так, в первую очередь подтягиваем головку. Проверяем. Ё-моё, где ключи-то? А в кармане, блин! В кармане. Так. Да, кстати, друзья мои, пришла мне с Китая одна интересная штукень. Сейчас открою гараж, покажу. Так она же у меня не гаража, она же у меня также в машине. Ключ упал. Упал ключ, и давай валяться. Нисколь ума нет. Так, начнем не с этого. Тут день или два назад посмотрел я ролик. Парень тоже работает на КамАЗе, и у него что-то то ли застучало, то ли зачавкало. Я ему, короче, советую. Он поснимал там. Я ему присоветовал один способ, каким образом можно узнать, где что стучит. Способ смешной, но действенный. Так, есть еще, я, наверное, расскажу сейчас вам про оба способа, конечно. Ладно, сначала расскажу про первый. Вот так вот. Надо все последовательно, чтобы было, друзья мои. Так, камеру отставлю подальше. Друзья мои, первый способ. Если у вас что-то застукало, забрякало, и вы не можете на слух определить, где что брякает в моторе, неважно какой мотор, КамАЗ, МАЗ, там, евро 8, евро 10, любой мотор, короче, начиная от Минского, заканчивая, дафовским, да, разницы никакой нет. Вы все равно водитель. Идете к ближайшей посадке или к ивовым кустам, или березе какой-нибудь. Сейчас, конечно, будут многие ругаться, защитники природы, но в первую очередь ламывайте вот такую вот веточку. Вот она. Сантиметров, я не знаю, сантиметров 30 или 40. Кому как будет удобней. Можете вообще наломать, если леса много кругом, можете наломать там от 10 сантиметров и до 50. Но на качество звука это вообще не повлияет никак. Дальше начинается самое интересное и самое смешное, ребята. Эту палочку закусываете зубами. Можете здесь почистить, если она где-нибудь грязная, там шкуру убрать с нее. Если весной, когда сок березовый идет, можете даже пожевать ее, она сладенькая, березовая веточка. Ну ладно, смех смехом, но на самом деле, ребят, смотрите. Способ простой и действенный. Закусываете эту палочку зубами. Сжимаете в зубах. Если нет передних, кусайте коренными. Там, я не знаю, опять же, если зубы вставные, как это будет все происходить. Ведь если сильный стук, то могут зубы вылететь. Ладно, опять смех смехом. Так, смотрите, закусываете зубами, подставляете, допустим, к головке. Подставляете к головке, зубами держите, поставили к головке. Ничего в этот момент не услышите. И затыкайте уши. Смешно выглядит, не спорю. Заткнули уши, все. Вы сразу же будете слышать весь шум мотора в данном узле. Скажем, если прислонили крышки клапанов, вы услышите, как работают клапана. К форсунке вы услышите, как стучит форсунка, как она работает. Поменяли к другой, ага, не соответствует, там или стук сильнее, или
вообще его нету. Все, значит, это форсунка, 100%. Если по крышкам клапанов прошлись, раз, там один, шу-шу-шу-шу, второй шу-шу-шу, третий, тык-тык-тык-тык. Все, значит, снимайте крышку клапанов, 100%. Прислонили к головке. Уже услышите, знаете, в головке или не в головке, в какой головке. Это 100% вариант, ребята. Как бы, вот он меня никогда не подводил, вот этот вариант. Даже в блоке, ну, правда, там в блок палку надо длинную совать, как бы это, даже могут здоровые зубы не выдержать, друзья мои. Так, еще один способ, тоже действенный, я им никогда не пользовался, ну, потому что мне вот этот подсказали. Если вы где-то в степи, или, я не знаю, ну, вообще нет леса нигде, да, никаких веточек, ничего нету. Берете обычный баллонник. Вот это тоже как бы многие шофера это знают. Прислоняете его вплотную к уху и слушаете. Головку, форсунку, трубку. Тоже ни разу не пробовал, врать не буду, но говорят, что тоже помогает, тоже все слышно. И еще один есть такой способ. Вот он мне больше всего как бы нравится. Но многие могут подумать, что вы врач. Друзья мои, смотрите, в Китае в пределах там где-то за 300-350 рублей вы можете купить вот такую вот штуку. Вот она даже удлиняется, вот как палочка, видите, такой же длины почти что. Тут удлинитель, можете коротким пользоваться, вот таким вот. Можете его удлинить и пользоваться вот таким вот. С удлинителем. Как называется это? Фонендоскоп, что ли? Вот. Я когда его... Мне вчера он, кстати, пришел, я вчера с почты забрал. Давно мечтал. Блин, тут дай-ка, думаю, закажу. Заказал. У меня был по одно время фонендоскоп вот такой же. Из настоящего я, короче, сделал. Там, ну вот, слушаешь же, сердце легкие, да? Я просто взял эту диафрагмочку, убрал. И в отверстие просто электрод вставил. Он валялся в КамАЗе, еще не в этом. До этого КамАЗа он у меня был сделан. Валялся и все, короче, потерялся куда-то. Короче, куда-то делся. Короче, вот эта пластинка, она очень слабенькая. Ее надо поднатянуть, но не сильно. Друзья мои, если сильно подтянете, одевать будете, и уши могут проткнуться, короче. Проткнутся уши, и все, а как дальше жить, работать? И все, как бы, блин, прислоняешь, вообще все слышно, вообще четко, четенько. Так, ну что, рассказал о способах. Ребята, пользуйтесь. Вот этот способ, он, конечно, смешной, но очень действенный. Узнаете сразу, блин, где что шумит, где что брякает, где что стукает. 100% вариант. Этот способ тоже 100% вариант, но уже не такой смешной. Вот. Так, что еще хотел сказать? Ничего не будем говорить. Я сейчас попробую, я сейчас подтяну головку, попробую подтянуть. Подтянется, не подтянется. Так, еще в интернете, кстати, не смотрел, насколько надо с каким усилием надо подтягивать. Я так-то подтягивал уже, тоже с этим же динамометрическим ключом, но, так скажем, подзабыл сейчас, друзья мои. Сейчас, короче, подтягиваем головку, я прогреваю КамАЗ, и, наверное, я попробую микрофон зажать вот сюда вот и чик-чик-чик сделать, а может не попробую. Короче, видно было, друзья мои. Давайте. Пум-пум-пум-пум-пум. Трам-пам-пам. Все, переодеваемся и начинаем, приступаем к работе. Так, друзья мои, смотрите. На 21, короче, посмотрел в интернете, 21 килограмм, короче, надо тянуть. 21 килограмм, выставил, вот, видно, не видно было, 21,4, короче, у меня тут сейчас стоит. Так, и что, будем пробовать?
Не знаю, сейчас поставлю, установлю камеру. Да видно, не видно будет. Видно, не видно, слышно, не слышно. Ага, вот вроде все видно. Так, ничего я не трогал. Как затянул, короче, в этом вчера. Ну, Настя хорошо затянул. Слышно, щелкает. Короче, даже не подтянулось ничего, ребят. Даже вообще, даже капельку не подтянулось. Настя затянул нормально. Все проверил. Все проверил. Настя сейчас должна работать. Ну, вчера приехал нормально, все, ничего не чавкает, ничего не цокает. Вот знаете, еще что думаю. Все-таки газы проходили. Блин, как бы в будущем опять не пропустил это кольцо газового стыка. Как поеду в Йошкар-Олу, обязательно куплю 1 или 2 кольца. И будут у меня они в запасе. Будут лежать в запасе. Дорогие, блин, 600 рублей. Обалдеть не встать. Так, ладно. Что хотел? Сейчас я сниму на телефон. Наверное, заводить не буду. Просто микрофон зажму вот в этих и постукаю по этому. Как она? Получится, не получится? Не получится. Короче, вот так, ребят. Так, ребят, переоделся я, уже. На телефон, пытался снять, как работает вот этот фонендоскоп, да? Вот это чик-чик. Ничего не получается. Честно говорю, блин, ничего не получилось. Путался, ничего там не слышно. Что так слышно в микрофон, что через него слышно в микрофон. Но на слово, поверьте мне, эта штука вообще очень нужная, друзья мои. Вот она в хозяйстве всегда пригодится. Блин, лежит она и лежит. И денег немного стоит. И и места много не занимает. Прибрали в пакетик, положили и все. Лежит она до своего момента, блин. Вот. Подтянул я головку. Ну как подтянул? Попытался подтянуть, ничего не подтягивается. Все у меня на 21 килограмме срабатывает сразу же. Блин, наверное, надо было, конечно, килограмма на 22 хотя бы сделать. 21,4. Вот так я на 21,4 поставил. Настя в рейсе вчера, не вчера ездил-то, да, позавчера. Настя все там правильно затянул, все хорошо. Вот. Ну, если какой-нибудь дефект дала, или как это сказать-то правильно-то? Ну, если вот когда чавкало, что-то сделалось с этим, с кольцом газового стыка, и его выдует, ну, поменять-то несложно. Самое главное, чтобы оно было в запасе. Такие вот дела, друзья мои. Ладно, на этом будем заканчивать. Ролик получился, наверное, не длинный. Всем счастливого пути, всем удачи на дороге. Подписывайтесь на канал, друзья мои.